Я не хочу жить с Милом, он храпит. Чаще всего все-таки поражает мужчин. Прямо есть наследственность у храпа. Это звук в результате вибрации, которая образуется в носоглотке. И эта вибрация происходит из-за узости верхних дыхательных путей. Если ты хочешь просто избавиться от своего партнера, то можно все включить в качестве аргумента, и в том числе храп. Партнер храпящего может самостоятельно поставить диагноз или понять, это обыкновенный храп или... Заподозрить, да, он может. Но вот эти самые паузы в дыхании, когда человек храпит, потом такая тишина, после которого происходит глубокий, часто страшно на звук, такой полувсхлип, полувздох. И вот здесь правильно. Чем больше я устал, тем больше я храплю. Говорят, что храп – это какой-то атовизм, когда мужчина своим звуком отпугивает диких зверей.